Здравствуйте, меня зовут, ну я теперь не Снежинка, но я зато, меня зовут по-настоящему э -э -э. то есть это меня так, да, как так там, а... тебя зовут Эрлин, а меня Эрлин, да-да-да, короче, вот. Мы становились там на, на этом моменте, как там тут сидит, как расческу где близко нам. Вон там тетя едет вот. Ну вот, все, короче, по моему я вам рассказа. Кстати, я тут вот вход сделала, вот. А, ну, короче, много чего я тут изменила. А вот. Станцию я не убрала, а конечно, вот она наша любимая станция. Ну ладно, начинаем. Угу. Ага, понятно. Вот как все произошло, да? Да, все вот так произошло. О. А кстати, я могу позвонить а, машину, если вот у тебя все время был с собой телефон? Мед у меня в сумке, а сумка у меня с собой. И где она? Сейчас вот где-то она. Вот. Я взяла с собой маленький чемоданчик. Или вещи. Вот это все, что я с собой взяла, свой чемоданчик маленький. Офигеть! с собой все это было? Ты даже мне не говорила. Ой. Ладно, ладно, не парься. Девочка, вам придется вот тут со мной переживать, потому что я не могу. Кстати, это вам. У -ху. У -ху. А я пока пойду лучше там посижу подожду кого-нибудь. Здравствуйте, это вы снова? О, Господи. Простите, Бога ради. Ой, простите, пожалуйста. И не виновата. Ничего, ничего. Это я очень сильно ехала. Это... Вот вас, ваша машина. А я, пожалуй, пойду. Ой, только куда? Вот пока к этим девочкам. Ну, наконец-то, машинка моя. Поехали, короче, в больницу. Девочки? О, Господи, вас зовут дядь, а я пока тут все разберу. О, я лучше сама схожу. Да. Да. Вы можете поехать со мной вместе в больницу? Потому что я к вам очень сильно привык, я не могу а... хорошо. Э -э Элди, да? Мы поедем с ним в больницу. Конечно, я сейчас вечер заберу. Давай пойдем, пока оденемся. Давай, мы быстро. Ну вот мы и оделись. Отлично. Да. Да, хорошо, мы оделись. Я очень даже глупо оделась. Блин, ладно. Короче, это вам, миссис. Пока тут там посидите, подождите. Можно с вами поеду в больничку? Пожалуйста, мне нужно свои мозги проверить. Ой. Шар типийский. Ладно. Кстати, а ты сегодня взяла? Ну, взяла, конечно же. Ну и доставай. Сейчас. Так, так. Да. Ты так себе взяла? Да. Да, мне хочется печатать утеплительную одежду. А то мне холодно. Ой, сейчас я одену как-нибудь. А сейчас как-нибудь, вот как-нибудь приставлю руку. Вот я одела, одела, наконец-то. Да, наконец-то. Ой, сейчас мы, я сейчас тоже сейчас одену. Как, ну что в больничку нам тяжело будет, нам, нам будет долго ехать? думаю что нет. мы оделись. Блин. Ладно, я без, без всего поеду. Ну ладно, все. Я, я я, пойду. Ой. Кстати, блин. Сэр, как вас зовут? А? Я играю, мам. А, а, М -м -м. Ну, я, игрусь, убери, а я снимаю. А -а -а меня зовут мистер э, э, сна, Меня зовут Снагер. Дядя Эд Снагер. Ой. Угу. Понятно, дядя Снагер. Вы можете пожалуйста, донести наши вещи? Конечно, могу. Это ваша одеялка. Конечно же. Я лучше одеялком просто укрою. Сидела себе такой... Блять, вот. вот. Пойду вот так. Я одену. Сейчас я... Сейчас вот... Я пока пойду. О, сяду в машину. Ой, Господи, где тут завертся. -за -за вот. Ой, ой, господи, господи, я все. Э, я с вами поеду, э, я пойду сяду сейчас. О, господи, блин, ну, где мне сидеть, по-вашему? Блин, блин. М -м -м. Можно я сюда ложечку положу? Вот так. Беру-ка я это все в багажник. Он так сейчас пихню. Телефон мой, мой, оставьте. Сейчас. Так. У вас это... Так. Вот это ваш? Вот это? Да-да-да. Угу. На тебе. Вот. Это надо впехануть как-нибудь. Господи. Ну это невозможно. Ну вот, все. Сейчас, Ваша, вы идите пока садитесь. Хорошо. Телефон мне тоже оставьте. Вот это ваш телефон? Mm, прикольный. Да. Там зеркало. А я тоже. А только у меня i3d... А3Д... i3d современный. А у него i 3 d 3 понятно. Вот так. Вот. Я собрал тебя к больничке. Джаберт, Привет. Что ешь? Салат из греме Барт. А, кстати, а ты не мог бы проверить нас, вот, ну, ты не мог бы нас проверить? О, что у тебя с глазами? Да, вмятина маленькая.

А ну вы меня поняли. Ну, это просто на Джаберт, друг. Ну так, вы поняли, что кончается а, а, вторая серия, как вы поняли, да? Вы уже поняли. Отлично. Вы поняли. Ну ладно, всем пока. А, увидимся в следующей серии.